Республика Коми для Кировской области – стратегический рынок. Впрочем, как и Вятка для нашего региона. Любой житель Коми знает соседей по молочной и мясной продукции. В этом смысле мы, конечно, еще и конкуренты. Мы должны учиться друг у друга, делать продукт качественный, хороший по цене. И сегодня многие предприятия Коми очень сильно продвинулись. Вы знаете, я всегда с гордостью говорю, не знаю, будет это в порядке рекламы или как, о вашей фабрике «Зеленецкая». Когда они приехали сюда к нам, это был разовый еще выезд предприятий продовольственных в Киров, они поразили нас тогда. Это такой глубокий ассортимент продукции этой фабрики. Тесное торговое сотрудничество двух регионов зародилось почти 30 лет назад. Коррективы в отношения внесли федеральные сети, широкий ассортимент которых сократил рынки сбыта как нашей, так и соседской продукции. Впрочем, кировское предпринимательство натиск выдержало. Качество стало главным аргументом. Юрий Колмаков, в прошлом сам министр экономики Коми, еще той спиридоновской эпохи, теперь и сам как бизнесмен, и как новый руководитель ТПП готов перенимать опыт работы. Спасибо, что Николаю Михайловичу, что пригласил меня на вашу землю, то есть соседи, мы соседи с севера. Поэтому давно работа содружества с Кировской областью Республики Коми есть и идет. Я думаю, что мы будем его только развивать во всех отношениях. Конечно, мы заинтересованы, чтобы и наши производители продукции на продовольственном рынке были столь же успешны, как и вы. Сложности есть у всех, как вы понимаете. Очень приятно, что торгово-промышленная палата Коми Республики приехала к нам. Здесь не только молочный комбинат, у нас очень хорошо развита пищевая промышленность. И поэтому сегодня, конечно, наше предприятие готово представить нашим соседям самую качественную продукцию, которая действительно отвечает всем, а порой превосходит мировые уровни. Историческое подписание прошло на базе Кировского молочного комбината. Документ – это не просто формальность. Повод познакомиться ближе, перенять опыт, наладить деловые связи и с бизнес-сообществом области. Включайте, пожалуйста, гомогенизатор. И заработал целый механизм, который размельчает молочный жир при помощи высокого давления. Это музей молока при комбинате. Здесь все наглядно и даже можно самому участвовать в процессе производства сливок или, например, йогурта. Предприятие – одно из ведущих молочной отрасли России. 90 наименований продукции, большая часть которой хорошо знакома жителям Коми. Предприниматели из Республики Коми являются нашими давними стратегическими партнерами. Мы работаем с ними более 20 лет, и они занимают у нас более 27% от реализации нашей продукции. Мы широко представлены в самых крупных городах Республики Коми. Это Усинск, Воркута, Печора и других. Одна из договоренностей двух президентов ТПП – расширить формат торгово-выставочных ярмарок и визит предпринимателей Коми со своей продукцией в Киров. Развитие образовательных проектов, создание инвестиционного подразделения – это уже планы работы торгово-промышленной палаты на своей территории. Ольга Коняева, Олег Юшков, телеканал Юрган, Кировская область. Укреплять связи двух регионов помогает и наш телеканал. Возможности Юргана были представлены в ходе визита президента ТПП Коми в Киров. Участников встречи особенно удивило, что мы производим более 30 собственных программ. Обладая современными техническими и творческими возможностями при взаимодействии с предприятиями соседнего региона, это могут быть не только разные форматы и рекламные ролики, но и интерактивные проекты и трансляции в прямом эфире. Юрган имеет статус общедоступного регионального канала, присутствует во всех кабельных сетях региона, в эфирном пространстве и в IP-телевидении Ростелекома. Одновременно вещание ведется в сети интернет на сайте телеканала. Вещание 24 часа в сутки, из них 7 часов программы собственного производства. Юрган, так сказать, из тех телеканалов, которые вещают на 21 кнопке, если вы в курсе. То есть недавний закон, то есть единственный в республике, в регионе уполномоченный канал. Благодаря спутниковому телевидению наш телеканал доступен 35 миллионам абонентов Триколора. А уже через неделю Юрган впервые начнет вещание в круглосуточном режиме. Впервые.